Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Як в РФ сприйняли візит Байдена до Києва. Ну, знаєте, тут я не можу Мені тяжело описати словами. Это кто-то, вот смотрите, четко: кто-то э, ушел в запой, <свят> кто-то что-то нанюхался. <свят> Но это была действительно такая неожиданность, когда вот э, э, такое психоэмоциональное состояние этих людей тяжело передать. <свят> очень негативно, очень. Но здесь вот четко, понимаете, кто-то вот прямо очень хорошо приложился к чему-то с горя. Как изменится хит вины после приезда Байдена? Смотрите, она не должна быть затяжной, однозначно. Как говорят многие, если было бы просто вот так, я бы сказала, да, нет. Здесь наоборот, здесь жезлы выпадают, знаете. Ну, если по итогу сказать, да, там не вдаваясь во все подробности, это как, ну, как изменится? Украинские вооруженные силы начнут быстрее возвращать незаконно оккупированные территории и оккупировать незаконно оккупированные территории. Быстрее как-то пойдет ход войны, быстрее, жезлы, быстрее. Ускорится вот так, я сказала. Чому Жозеп Борель закликав членів ЄС терміново передати Україні боєприпаси? Тут прямо так і сказав, хватит жадничати. Да? Ну, дословно по картам бути прижимістими, Давайте активізуйтесь. Е... Е... Это все направлено на то, чтобы быстрее, да, чтобы украинские вооруженные силы как бы начали быстрее активно действовать. Пока, вот, я так понимаю, Кремль будет чухаться и тайно набирать в свою армию, вот поняли, чтобы вот как бы сработать на опережение быстрее. Чому Білий Дим радить Украине не зволікати с контрнаступом? Ну, я так понимаю, что это вот опять же это как-то связано с мобилизацией в России. Вот как-то связано. Потому что они, видите, они ее сейчас мобилизировать, они будут как-то агрессивно. Агрессивно по-тихому, но очень агрессивно. Это, видимо студентов, там, молодежь, как, как, такое впечатление, что вот прям насильно, быстрее, быстрее, давайте, давайте, идите на убой. Чому Буданов переконаний, что РФ намагается якнайшвидше закінчити войну? Ну, он что-то знает, это действительно он что-то знает. А вот... Э... Знаете, как я вам скажу, вот четко, здесь он точно знает, то есть у него есть какая-то информация от самых-самых близких источников, то, что сейчас происходит в Кремле. И в Кремле действительно что-то или уже произошло, или вот-вот должно произойти. И вот это вот-вот, оно приведет именно к, к тому, что к быстрейшему окончанию войны. Это как-то связано с, с той ситуацией, которая происходит происходит внутри. То, что сейчас э, тщательно Кремль пытается, видите, закрывать вот это вот тщательно, просто тщательно. Э, то, что мы видим вот это вот виде Путина, да, похожего вот этого вот. На самом деле там это намного глубже, и это действительно може привести к бистрішому закінчення війни, чому Зеленський впевнений, що Україна зможе поставити крапку у війні у 2023 році? Він увірен, тому що, что... Ну да, є у нього така інформація. Это так же, как Буданов, да, что-то знает, так и Зеленский что-то знает. Кроме того, это очень мощная помощь. Это действительно очень мощная помощь. Несмотря на то, что там ставят перепоны в этой помощи, все равно Украина а, а, ее получит. И опять смотрите: там что-то в Кремле. Там уже есть такое, что оно уже как бы, да, оно вытекает ну, из, из всех дыр вытекает. Несмотря на то, что их как бы пытаются заткнуть, чтобы информация не вытекла. И вот именно эта ситуация говорит о том, что Украина должна закончить войну, победить и освободить свои территории. Чому Пригожин начал публично звинувачивать российское военное керівництво? Если ответ почему, потому что там тоже вот то, что мы смотрели, он считает, что как бы это глупые действия действительно военно, высшее военное руководство делает в том, как она сейчас ведет войну. И если бы я, вот если бы я руководила этими действиями, я бы уже давно захватил под свой контроль Донбасс, Луганск, там я не знаю что. Вот если бы я. То есть, ну как бы он себя э, считает таким стратегом. шуму Министерство войны РФ перестало постачать боеприпасы для ПВК «Вагнер»? А потому что их у них уже маловато. Они уже экономят. Они уже экономят. Это раз. А во-вторых, понимаете, здесь такой какой-то внутренний конфликт. Я бы сказала, здесь внутренний конфликт, что Кремль где-то боится, что Пригожин может повернуть свою армию, ну скажем так, на Кремль. Вот этого, вот скорее всего, Кремль вот этого еще больше всего боится. А так, экономия. Чи ликвидует ФСБ Пригожина до 31 травня? Смотрите, он хитер. Он сейчас как бы, как знаете, как бы, как бы его загнали в угол, да, он чувствует опасность. И здесь, я уже говорила, здесь кто вперед. То ли украинские вооруженные силы ликвидируют, да? нанеся удар там, где он будет. Но этот удар может быть нанесен именно с тем, что кто-то сольет информацию. Тут, понимаете, тяжело сказать, насколько это осуществимо, потому что он очень аккуратен. Будут стараться это делать. Будут, да, быстрее. Я бы сказала, что его заказали уже. Это вопрос времени. А насколько, видите, тут двойка, глаза завязаны. Когда? Это может быть раньше, да? Это может вот быть через какое-то время, а может быть позже. Но то, что он находится в такой очень сложной для себя ситуации, он как бы сейчас очень хитрит, он как хитрый лис, он остерегается, он боится за свою жизнь. Он понимает это. Чи планує Пригожин військовый переворот УРФ? Да, планирую. Планируют то, чего они и боятся, планируют, однозначно планируют. Ну, смотрите, опять же, да, мы говорим то, что ждет Россию, если мы посмотрим, вот, э, пригожинскими действиями. Ведь, по сути, Пригожин – это одна из тех, как это сказать чаш Пандоры, да, ящика Пандоры, который открыл Пригожин. Это те зейки, которых он взял на войну, это тех людей, которые он понабирал. И вот это, знаете, это агрессивно настроенная масса людей, которая сейчас Именно она станет э, тем, вот э, он как бы открыл этот ящик Пандоры, которая будет э, в России, знаете, грабить, насиловать и убивать. Это смотрите, то же самое. Отправили их в Турцию. Вот вам, пожалуйста, да. Отправили их в Турцию спасателями пригожинцев, переодетых. Картина на лицо. Вот это ждет Россию. Я им все время говорила. Вот это. Я сначала не понимала, как это может произойти. Почему в России начнутся вот это, вы вот знаете, массовые убийства, насилие и прочее, прочее. Это вот э, то, что и психологически больные люди будут возвращаться с оружием, раненые, ну то есть, э, да, психика от э, обстрелов. И плюс еще вот эти агрессивные действия людей, которые привыкли грабить, насиловать, убивать на чужой территории. Теперь уже будут на своей. Через почнутся військові ковидии у Молдови до 31 березня. Смотрите, нет, я таких боевых действий не вижу. Но ну, вот Молдове надо быть аккуратно. То, что там внутри будут раскачивать ситуацию по полной, да, постановочные действия в русского мира, это да. Вот боевых действий я не вижу. Чи з'являться в ЗСУ? Нові іноземні батальоны, окрім польского? Ну, да. Как бы они говорят, они, они, уже есть, они говорят. Ну да, еще вполне вероятно, что появится, да. Что-то есть уже и что-то появится. Ну это же как бы вот не афиширует. у РФ с тем, что Украина Крым? Не совсем. Здесь карта выбора, не совсем. Вот понимаете, в Кремле они еще ли, ли вынашивают какую-то надежду на какой-то шанс. Вот все время у них какой-то шанс, что вот что-то им может что-то изменить в этой ситуации. Как бы такие противоречивые чувства, не совсем. 50 на 50, вот четко вам скажу, 50 на 50. Чи побільшає у березни украинской У УРФ? О, да. О, да. Пусть готовятся карты, говорят. Здесь, понимаете, здесь опять же, да, вот карта прикрывает. Это будет настолько ярко где-то. И опять, ну, будут говорить, что кто-то покурил, да, нарушил технику безопасности. Но это вот, это такие нежданчики, как я говорю, пусть готовятся. Причем это яркие такие, знаете, яркие и мощные. Однозначно увеличится, однозначно. Оно, вот смотрите, оно как-то, вот это бавовна, оно, видимо, с марта активно будет переходить уже на территорию России. Но просто что украинские вооруженные силы, они же бьют по базам, складам, да, мы знаем там, где находятся военные. Но опасность, а поскольку, допустим, Москва, та же, другие крупные города, воинские части находятся впритык с жилыми домами, то есть жители э, России очень могут отчетливо почувствовать, что такое эта война, наконец-таки. Яка подия станет переломной увини. Да, смотрите, это тщательно разработанное контрнаступление украинских вооруженных сил. Оно не просто тщательно разработано. Это не просто, как я уже говорила. Вот идти вперед и махать шашками, да, вот как ну раньше было, да, вот э, наступать. Это какие-то очень хитрые, очень хорошо продуманные действия украинских вооруженных сил, когда по сути российские войска окажутся в таком э, капкане для них. И это э, это будет как-то не одно действие, их будет несколько, и они будут такими масштабными. Это вот станет таким действительно переломным моментом. Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.